Ребят, всем здрасте. Значит, сегодня будем тестировать камень базальт. Значит, проверим его в огне, как он будет себя чувствовать. Значит, тестировать будем вот в костре. Жгут вот такие европоддоны. Вот, и я решил проверить, что будет, если камень для бани, вот базальтик черненький вот этот, да, его бросить в костер. Температура здесь огромная. Вот. И мы будем его класть на открытый огонь. Что же будет после этого? Ну что же, посмотрим. Давайте. Опа. Видим? Огромная температура, плавление. Проверим, что будет с этим нашим угольком. И я потом сниму, что получилось. Ну, пока у нас костер догорает, я решил смотреть европоддон вот эти. И по внешнему виду это лиственница, то есть из лиственницы сделаны европоддоны. Температура горения в костре лиственницы 865 градусов, поэтому мы сейчас камень базальт тестируем при температуре 865 градусов по Цельсию. Сейчас еще немножко подождем, пока прогорит, и пойдем вынимать горяченький камушек. Ребят, ну в общем прошло почти уже полчаса, начинает темнеть, поэтому хотел я подольше, конечно, подождать, но я думаю, полчаса достаточно, чтобы понять, что там произошло. Буду сейчас доставать камень и обязательно сейчас покажу, что с ним произошло же дальше. Ребят, достал я камень. Мучился очень долго. Вот он, огромный, горячий. Вот, целый. Я сейчас его вытащу. Но уже целый, то есть он прошел 865 градусов. Полчаса на открытом огне был. Ничего с ним не случилось. Дорогие друзья, уже смеркается. Вот, затестировали мы камень для печи бани базальт. Неплохо он себя проявил. Вот, в тесте. Напомню, 865 градусов. Вот, так что спасибо, что смотрели. Все, всем счастливо.